Утром солнышко встает, нас на улицу зовет, смотрит весело с небес. Просыпайся, Шишкин лес, родники в траве звенят, брызги радугой стоят, смотрит солнышко с небес. Умывайся, Шишкин лес, дятел на сосне стучит, зайчик солнечный блестит, солнце шьет его с небес. Улыбайся, Шишкин лес. Ну вот, яблочко протер. Вот Юля обрадуется, что мы с тобой все для варенья приготовили, а? Само собой обрадуется. Она-то этого, ну, никак не ожидает. Понятное дело. Так, Вот. ой, телефон. Алло? Енотыч, что, да, хорошо, обязательно передам. Да. Коксик, кто звонил? Енотыч просит тебя помочь ему в одном неотложном деле. Да? Ну, то ли приколотить, то ли привинтить, я толком не понял. Ну тогда я побежал. Хорошо? Хорошо. Тут всего-то только одно яблочко осталось. Я один справлюсь. Здравствуйте, ребята. Ой. Здравствуй, Коксик. Юль, привет. Ты вовремя пришла, я уже все закончил. Молодец, Коксик. Ну, прям сюрприз настоящий. Ага, так я же не один тебе помогал. Со мной еще и Зубок был. Я знаю, я его сейчас встретила, когда шла сюда, и несла вам конфетки. Конфетки мои любимые. Да, Спасибо, да. Юля. Коксик, только одна конфетка для тебя, а другая для Зубка. Он ведь их тоже очень любит. Да. Юля, ты твердо в этом уверена? Тверже не бывает, Коксик. Так что придется тебе все-таки с Зубком поделиться. А то приключится такая история, как с нашим медвежонком. С каким медвежонком? Ну как с каким? Который живет в том же лесу, что и ежик Чуха. Ты разве не знаешь, что случилось? Нет, не знаю. Ну, тогда я тебе сейчас расскажу. Итак, друзья мои, случилась эта история летним погожим деньком, когда медвежонок играл со своими друзьями на полях. На поляне целый день. Нам играть совсем не лень. Бегать, кувыркаться, хохотать. Птички радостно поют. Пчелки весело снуют. Мы готовы вместе с ними прыгать и скакать. Ох-охо! Ой, кто это тут так тяжело вздыхает? Ой, так это же бабушка Белка. И правда, вон она присела на пенек отдохнуть. Устала, наверное, бедная. Да и мешок у нее вон какой тяжелый. Так что же мы стоим? Давайте скорее ей поможем. Точно. Бабушка Белка, подождите, мы сейчас. Здравствуйте, бабушка Белка. Здравствуйте, пострелята. Давайте ваш тяжелый мешок. Ох, вы мои помощники. Спасибо вам за доброту. Мешок, правда, тяжелый. В орешники орехи поспели. Вот я и набрала их на зиму, а донести сил не хватает. Ничего, мы сейчас его мигом к вашему дому доставим. Постойте. А что случилось, бабушка? Ничего не случилось. Просто тут у меня немного малинки есть. Вот вам угощение за доброе дело. На, себе возьми и своих друзей угостить не забудь. Не забуду. Ох, запах от этой малины. Ой, так бы и съел ее всю. А может и правда съесть? Ведь никто об этом даже не узнает. Эх, красота какая. Вот спасибо вам. Спасибо, мои дорогие.
Не за что, бабушка. Мы всегда рады помочь. А как вам малинка? Спелая или не очень? Малина? Бабушка Белка. Какая малина? Это я, ну, ох. Кажется, я понял, в чем дело. Бабушка Белка, малина очень нам понравилась. Спасибо. И тут медвежонку так стыдно стало, что и словами не передать. Побежал он домой, а на следующий день пошел в лес, собрал целую корзину малины и отдал своим друзьям, а сам к ней даже не прикоснулся. «Не хочу, — говорит, — чтобы мои друзья думали, что мне для них малины жалко». Вот такая история. Спасибо, Юля, что ты мне ее рассказала. А то я и правда хотел был один конфеты съесть. Стыдно. Ну, Коксик, главное, что ты понял, что жадничать никогда не надо. Хотя, я думаю, ты это и раньше знал. Знал, но как-то забыл. А ты мне напомнила. Ну что, пойду отнесу Зубку его конфету. Честное слово, прям в лапы и передам. Я в этом не сомневаюсь. Только давай сначала с ребятами попрощаемся. До встречи. Всего вам доброго, друзья. Ангела вам хранителя. Время быстро пролетело, утро сказкой прозвенело, улыбнулось облакам. Новый день приходит к нам.